Здравствуйте, уважаемые зрители, подписчики моего канала, а также зрители, которые случайно зашли на мой канал, который рассказывает о безопасной эксплуатации котлов и котельного оборудования. Сегодня я хочу поднять тему вопроса безопасной эксплуатации вентиляторов и дымососов во время работы котла, а также предотвращения аварий и на какие необходимо обращать внимание сигналы о том, что что-то неисправно с дымососом или с вентилятором. Иногда во время растопки котла сначала стуки не слышны, затем, когда вентилятор и дымосос начинают прогреваться, опускают их в работу на увеличенный режим, начинают стучать что-то в вентиляторе. Иногда перестает со временем, а через время опять начинает. Вот это уже плохие признаки того, что работа дымососа или вентилятора может быть уже опасной в дальнейшем. Может все и обойтись, но бывает, что и не обходится. Итак, почему же начинают идти стуки? Во-первых, давайте обратим внимание, что у каждого дымососа, вентилятора, на котлах, ДКВРах есть охлаждающее устройство для подшипников. Внутри залито маслом и плюс подвод холодной воды охлаждающей. Почему так все серьезно? Потому что температура отходящих газов высокая. Соответственно, внутри рабочее колесо нагревается, температура передается на вал и вал удлиняется. Мало того, бывает, что подшипники еще сидят тоже на валу, и если подшипники начинают нагреваться, то вал тоже начинает удлиняться от разогрева. И это может вызвать неприятные сюрпризы в виде стуков. Почему так происходит? Давайте с вами разберемся. Обратите внимание, вот эта вот стенка короба. Здесь на дымососе вообще почти никакой щели нету. Давайте посмотрим с другой стороны. Вот здесь посмотрите, какой у нас тут идет зазор свободный. Вот он у меня проходит палец. Иными словами, вал стоит немножко не по центру. В результате что получается? Что здесь у него зазор для расширения есть. То есть в этом месте он у вас не заклинит. А вот снизу и с левой стороны при расширении он может начать чиркать об недостаточно широкое отверстие, из-за чего могут начинаться сгибания вала. Также внутри стенки есть зазор между стенкой и рабочим колесом вала. Вот он тоже должен быть определенного расстояния. То есть если при центровке дымососа или вентилятора мотор сдвинуть чуть-чуть сюда, он может зацеплять за стенку рабочее колесо. Даже если вот здесь у вас вот и отверстие идеально. Такая же ситуация и с другой стороны. То есть рабочее колесо должно быть определенного расстояния до стенки, до диффузора. Поэтому здесь необходимо обращать внимание на то, чтобы температура подшипников была не выше 65. В противном случае это вызывает расширение вала, удлинение его и, соответственно, может привести в лучшем случае к стукам. Во-вторых, сам подшипник, либо стуки, либо еще что-то приводит к увеличенной нагрузке на дымосос, на вентилятор. Соответственно, нагреваются электродвигатели, подшипники мотора. И также происходит удлинение вала. Может происходить в каком-то месте искривление вала, где неравномерная нагрузка идет на подшипники. Все это приводит к разбалансировке рабочего колеса вентилятора. Итак, давайте сейчас покажу пример, почему иной раз стучит вентилятор. Вот у нас вентилятор. Конечно, немножко другого образца, но тем не менее, здесь вам будет понятно, почему идут
стуки в вентиляторе, в дымососе. Кстати, обратите внимание, что это вентилятор без дополнительных подшипников. То есть такие вентиляторы ставят на малой мощности, прямо непосредственно на отвал электродвигателя. Без полумуфты. Но тем не менее, суть все равно одна и та же. Вот обратите внимание, во-первых, что необходимо понимать. Были реальные случаи, когда раскрутилась контргайка на рабочем вентиляторе, который крепит рабочее колесо. И что интересно, при малой нагрузке вентилятора не было никакого скрежета, а когда увеличивали нагрузку на вентиляторе, то есть увеличили подачу воздуха на него, начинал стучать дымосос. Давайте же посмотрим, что там может стучать. То есть многие не понимают, то есть есть начальство даже, которым говорит, что стучит вентилятор, они не понимают, что там может стучать. Вот смотрите, вот зазор. Вот этот вот зазор должен быть не более 5 миллиметров. То есть рабочее колесо до конфузора. Если его подвинуть сюда ближе, то тоже плохо. Если его отодвинуть дальше, то он будет задевать за заднюю крышку. А если вперед, то будет задевать за конфузор. Очень важно, когда, допустим, после замены электродвигателя настраиваешь вентилятор и дымосос, важно настраивать его не на холостом ходу, то есть вот так вот крутанул и все, а именно на максимальной скорости. Причем регуляторы воздуха либо разрежения открываются полностью. Почему? Потому что идет действующие силы на лопатки и оттягивается само рабочее колесо. Вот давайте обратим внимание. Сейчас я попытаюсь крутануть, объясню. Вот смотрите, я легонечко крутанул. Смотрите, у нас ничего сейчас не идет, ни звука. То есть вроде бы отрегулировано все правильно, без проблем. А теперь давайте попробую крутануть посильнее. Слышите, появляться стуки начинают. Шуметь начинает, то есть изменяется расстояние до этого конфузора рабочего колеса. Поэтому настраивать дымосос и вентилятор нужно с полностью открытой заслонкой. Вот у нас, смотрите, рабочее колесо крутится, а там между рабочим колесом вот эта вот стеночка. Тоже нужно определенное расстояние. Бывает также вибрация идет или стуки от срабатывания лопаток. Вот эти лопатки рабочего колеса срабатываются, некоторые, и начинается разбаланс. И вот так вот рабочее колесо начинает изгибаться, его уводит в сторону, и соответственно начинаются стуки. Так что следите за работой подшипников, температура отходящих газов, замена подшипников. Спасибо за внимание.